Гуманітарну допомогу, яку збирали черкащани за ініціативою міської організації Батьківщина в магазинах Казбет і «Делікат», сьогодні завантажують і везуть на схід для допомоги військовим батальйонам АЗО. честно, то что, ну, я так оживлю, мать, да? да? Ну да, ну. Передадите письмо, ну, да, на, и заодно передали тоже дети. У меня материалы, но это и давность. Ну тоже понятно, что манипуляция, все это просто. Ну и вот. Какого она года? <решили> <прощили> такие, <что? прощили> ну, это не понимаю. да, какого она? то <прощили> Все, легла. Все, настала наша самая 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 по А вторая там? Другая, по-моему, у меня какая-то. Чехия. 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 Ну, дописимо, Чехия. ну Мне они, как... они идут для... В Чехии они сейчас Ты для делают. Для... Это... Сюда, сюда. Сюда, сюда, давай. Есть Если, да. ну опять-таки, вот где-то рассказывают, кого-то ловят там, да, там, ну, типа, типа ловят кого-то. Это, это вот в Мариуполе в последнее время. Заезжаю, то в эпицентр, то еще куда-то. Заезжаю, на меня все местные жители, а правда, вот это суд пошел что в Мариуполе, в маршрутке начали ловить и заставлять в Азов идти воевать. Я одно время по Мариуполю, куда не заеду, у меня первый вопрос с Азова. Говорят, а правда, что вы вот это тут ловите молодежь? Я говорю, ну как, ну зачем нам кого-то ловить? А я вот приехал с Западной Украины, и, если честно, у меня разочарование такое. Вот они там, для них это какая-то чужая война. Ну так вот общаюсь, если у нас, вот ну, только скажи, батальон Азов. Все сразу пытаются чем-то помочь, угодить, что-то так далее. Там три шкуры собрали. Нет, есть отдельные случаи, люди там, захожу в маршрутку, там, так, ладно, там, бесплатно, там, или там, ну, то есть, ну, в общем, такое, так с людьми общаешься, и у них одно такое. Главное, чтобы у нас тут не было границы или прорвался. Все трассы перекрыты, вся западная Украина в, в, в акциях протестах э, против мобилизации. Вот у нас, как бы, понятно, никто не отпускает э, с радостью у детей. Но как-то у нас... То ли война ближе, наверное, расстояние к войне имеет значение какое-то. Там они, вот я же говорю, вот меня очень как бы так впечатлила и разочаровала вот эта атмосфера, которая на Западном Турне. Лишь, лишь бы у нас все было хорошо, и как бы как-то так вот... Уже к границе прорывался, говорю, но объясняю, говорю, жиночки там, ну они со искаженными глазами, они вообще, ну, ну, матери можно понять, может, но они ни аргументации, не ничего. А, ну, потому что реально, вот каких-то людей набирают, вот они вот, вот они стеклянный взгляд, и я говорю, пропустите меня, это 10 километров до границы, мне что, пешком покажешь, идти? Ну, я говорю, пошел добровольцем, чтобы кого-то из ваших детей не забрали. Ну, как? А вы мне поздний строите, я не могу машину для батальона вот пойти взять. Ну, давайте тогда скажемо так, бой давай давай, хорош. То ви більше фоткаєте. Чем... Небайдужі черкащани для черкаського батальйону Азов, який зараз на даний час перебуває в місті Маріуполі. Зібрали продукти харчування, які згідно списку нам надали. Рядові офіцери, які працюють в цьому батальйоні. Вони найбільше їм була потрібна консерви, крупи, печиво, цукерки, чай, кава, цигарки також засоби особистої гігієни, це шкарпетки на першому плані, станки для гоління, мило, пральний порошок. Ми дуже вдячні небайдужим. Небайдужим людям, які відгукнулися на нашу пропозицію, на їхню пропозицію, які боліють і серцем і душою за цей час, коли вони перебув... тяжкі для нас, вони перебувають в тяжкому місці. А ми тут, і ми вирішили разом з людьми, черкащанами, власне, вкласти невеличку частинку своїх сил в їхню підтримку. И за пределами земли я обитаю постоянство, они находят свой погод, Людясь кому расть готицы, И все же вою и досколь, Я вспоминаю эти лица